冰箱，冰箱，冰箱。холодильник。妈妈把肉放进了冰箱。妈妈把肉放进了冰箱。妈妈把肉放进了冰箱。Мама положила мясо в холодильник. Насчет конструкции супа мы уже проходили. Вспомните, если вы забыли. 不但而且，不但而且，不但而且。Не только, но и。他不但喜欢唱歌，而且喜欢跳舞。他不但喜欢唱歌，而且喜欢跳舞。他不但喜欢唱歌，而且喜欢跳舞。Она не только любит петь, но и любит танцевать. 唱歌 петь, 跳舞 танцевать. 他不但会说汉语，而且会说英语。他不但会说汉语，而且会说英语。他不但会说汉语，而且会说英语。Он не только говорит на китайском, но и на английском. 会 уметь. 才 только что, только сейчас, всего лишь. 你怎么才来？你怎么才来？你怎么才来？ Почему ты пришел только сейчас? 我才知道这件事。我才知道这件事。我才知道这件事。Я только что узнал об этом. 我来了才10天。我来了才10天。我来了才10天。Я всего лишь 10 дней как приехал. 参加，参加，参加。Участвовать。我不能参加明天的会议。我不能参加明天的会议。我不能参加明天的会议。Я не смогу принять участие в завтрашнем собрании. 能 мочь。明天 завтра。明天的 завтрашний 会议 собрание。